Да? Ну, это надо жопу подолбить, получается. Алена, пойдешь страшно подъезд? Лето прошло, все От меня и от тебя правая. Попробуй туда. Вот засунь с этой стороны. Вот его нога. Но это свободно, да? Угу. Ну попробуй другую. Посмотри. Ну-ка, давай. Это страшно, знаешь как? Там мерещится всякие. Это... Вот все. Точно его держит. Молодцы! Ребята! Ой! Пожалуйста, ваши эмоции сейчас. Да какие тут эмоции? Давай сюда, давай. Меняслов Андрей Владимирович, старшая смена, старшая первая смена, Владивостокской городской спасательной службы. И прохожие не могут его вытащить. Также прибыла смена основным составом. Ну, ручным инструментом не смогли вытащить собачку, вызвали подмогу. Прибыла вторая машина с гидравлическим ударным инструментом. Вот с помощью этого инструмента извлекли собачку, выкопали. Алена, видите, такой случай произошел. Жалко собаку, но все, слава богу, закончилось хорошо. Бесик жив. Молодцы спасатели. Вот так.